эфире военная приемка, программа о самом современном российском оружии. Тема этого выпуска – вот этот плавающий броневик, катер для противодиверсионных служб, полностью защищенный броней. Слева, справа, сверху, снизу. Надо заметить, что ничего подобного сейчас в нашей армии нет. Справедливости ради, и в других армиях мира броневики вот такого размера и в такой мощной броне на сегодняшний день отсутствуют. Так что то, что вы увидите сегодня, это в некотором смысле настоящая мировая премьера нового русского оружия. The official name of the boat is Project 02800 Assault and Landing Craft, also referred to in Russian with a word that sounds like dishel. The craft are too small to be christened. However, their power is in their stealth. Moreover, they're designed for special operators of the Navy who prefer to keep a low profile, namely anti-sabotage detachments. But these craft will fit other roles as well. It's no accident that the craft is often referred to as a waterborne armored personnel carrier. She is armored and armed and can travel so fast that the enemy won't be able to even fire at the approaching boat. And then everything will happen pretty much like here. A swift assault and then an equally swift withdrawal. If the task is to seize an objective on the actual shore and time is a factor, or if it's to approach a vessel captured by pirates, swift and unnoticed to assault them, then it does not make sense to look for anything else for the job. Project 02800, Assault Boats. And it's not only about armor, weapons, or speed for that matter. These will not surprise anybody today. Moreover, pretty recently the Russian Navy adopted the Raptor patrol craft. She's faster, carries more weapons, and her skin is thicker. But the Dishel has something that everything else in the Russian Navy lacks. It has a special hook designed to launch from and retrieve the craft to its carrier ship right away. Here's how it works. She has a mothership into which the craft can enter in stride. Не секрет, что эти лодки используются для штурмовки объектов, захваченных пиратами, террористами, и поэтому с них не только возможно применение бойцов морской пехоты, но и специальных подразделений. Отсюда вот низкая посадка и возможность вывалить трап за борт для того, чтобы использовать в том числе и пловцов. As of today, the major asset to deliver combat divers is the inflatable boat, dubbed the BL. We took these pictures in Syria to prepare the boat for landing troops. It would take time and a crane, but what's even more important is that such operations require the carrier ship to stop. And another option is to use the Raptor, but she cannot be launched from a ship at speed either. She can be retrieved by a large landing ship, but this procedure is also time-consuming. Meanwhile, the Dishel will climb aboard its carrier ship and start from her in a quick and easy manner. The only thing in the way of making this a reality is that she has to get combat approved. Combat approved. This video is a real exclusive and combat approved owns it. You're witnessing the very first ship in our country, designed and constructed from the keel up to fight pirates. She's now making her way to sea for mooring trials. We'll have a separate episode dedicated entirely to this ship. For the time being, it would be in order to note that it's for this Corvette that our new Special Operations Armored Craft has been designed. Сейчас ничего подобного у нас на флоте нет, чтобы штурмовой катер с морпехами прямо на ходу заходил на борт большого корабля. Действительно, это первая в нашем флоте десантно-штурмовая лодка, которая является принадлежностью корабля и постоянно на нем находится. Причем нужно отметить, что она может приниматься на борт и спускаться на ходу корабля при волнении моря до 3 баллов.
We had this interview with the chief designer of the new Corvette in Kronstadt in St. Petersburg, where our anti-sabotage detachment is equipped with Raptors. And of course, it calls for a question that we actually asked. How come they cannot be used the same way? That is, to be launched while underway from the stern of a carrier ship, given that Raptors have been doing great so far in the Navy. Raptor visits. Достаточно много, имеет большие габариты. Он в основном используется на десантных кораблях. Именно поэтому командованием была поставлена задача создать мини-раптор, глядя на тот большой корабль, который мог бы частично выполнять задачи того корабля, но при этом был бы более компактен и мог приниматься на борт кораблей меньшего водоизмещения. The designers faced a real challenge to create this craft, which would, on the one hand, be able to go inside the narrower stern bay of a Corvette, featuring a lower ceiling, and on the other hand, carry no fewer than 10 special operators with their gear, plus a crew of two, totaling 12 personnel. Thus, before building the boat, they built a full-sized mock-up. Мы снова забрались в десантно-штурмовой отсек, но... Деревянный макет. Как и в любом проекте, мы начинали с макетирования. Искали оптимальную высоту для десантного отсека, чтобы было не слишком высоко, но и комфортно здесь находиться. И самое главное, на макете появился он. Пулемет «Корт», без которого десантно-штурмовая лодка просто не была бы по-настоящему десантной и по-настоящему штурмовой. Передаем его туда, где ему должно и положено ему быть. Но... А здесь мы видим как раз ровно такие же потолки, как в той самой капитанской рубке, в которой мы работаем все эти дни. Before they arrived at the best ratio of dimensions and weight, working alongside the engineers had been some serious people clad in armor, wielding weapons and playing out various combat scenarios. Обходили полностью, выпрыгивали всех люков, проверяли дверные проемы, проверяли свое взаимодействие, как можно десантироваться из макета. А за кем было последнее слово? Все-таки мы принимаем этот проект или нет? Последнее слово было за главным командованием, когда с их участием, с участием Первого института кораблестроения все проверили функциональные возможности этого катера, как взаимодействует отделение, и только после этого был дан старт головному катеру. After they built the first craft, they had to figure out a technology to pull the craft into a ship bay. To that end, right on the premises of the plant, the engineers built a garage, featuring the same width and length as the stern bay of the Corvette. Now the most challenging part of the endeavor was to figure out a foolproof retrieval mechanism. Now you're watching how they tested it. The operating principle is pretty much the same as that adopted for aircraft carriers. On a carrier, a landing aircraft has to catch special arresting wires with their tail hooks to get stopped almost immediately. The same is true here, but instead of a wire, this boat uses a bar. It grabs the craft and holds it fast. The launching procedure is more straightforward. The troops only pull a lever to open the mechanism, without having to mess around with ropes and cranes. Вот мы с вами сейчас вышли в море на вашем корабле. И вдруг нам нужно неожиданно выбросить группу морпехов вот на этой лодке. Сколько времени уходит на это? Вот морпехи уже сидят, все, они готовы. Если морпехи уже сидят, то для того, чтобы эта лодка сошла с борта на воду, достаточно буквально 30 секунд. Given that anti-pirate patrol ships are still under construction, there's no way now to show a full-fledged launching and retrieval of the armored assault craft. However, we have all the opportunities to check out scores of other hallmarks of the craft. And there's no better place to do this than the Gulf of Finland. Здесь, в районе Кронштадта, очень много мелей, глубина, по которой он может ходить. Здесь осадка 600 миллиметров, то есть он может пройти уже 900 вообще без проблем. На 600 он зайдет и с помощью водометов может выйти своими силами. То есть берем худший вариант. Он налетел на мель, он начинает засасывать песок и камни. Да, он будет, водомет будет пропускать через себя песок и камни. В августе в этом году на полигоне Алабино мы
кубометра два щебня пропустили через водомет. Два кубометра? Целых два кубометра, поверьте мне. Да, были некоторые сложности, но за 20 минут мы проводили полную работоспособность наш катер. Here is this footage, taken in Alabino, during the demonstration of the craft at the Army 2017 Forum. It didn't even occur to those in attendance that a situation developed aboard the craft. And mind you that pumping stones through water jets is akin to pouring water into internal combustion engines. Техническим заданием было определено, что лодка должна иметь возможность подходить на необорудованное побережье, поэтому, значит, был остановлен выбор на водометном движительном комплексе. Вы можете как бы пронаблюдать даже это воочию. Значит, этот комплекс позволяет лодке подходить на необорудованное побережье, осуществлять свои, выполнять свои задачи. Он не... Вот посмотрите, он, значит, он не выступает ниже киля, поэтому никаких проблем при эксплуатации не создает. However, even such a small draft is not a silver bullet, keeping the craft safe from running aground. To avoid such situations, the craft is equipped with a sonar. We're headed to the most prohibitive area in the Baltic Sea, namely, the fort of Emperor Alexander I, a notorious site. It even earned the name Plague in the Soviet era, since the place was used to study strains of viruses. But even before, the sailors had tried to stay away from the fort, as if it were plagued indeed. Те, кто когда-нибудь работал здесь, в районе Кронштадта, неважно, морская пехота, служба лоцманов, служба ПДСС, знают одно. Ни при каких обстоятельствах вплотную к этому форту, к чумному, подходить нельзя. Почему? Да потому что еще с петровских времен здесь берег осыпан, и любой корабль, который подходит к этим вертикальным стенам, он рискует угодить на мель. Так вот, несмотря на все эти предупреждения, мы что делаем? Мы совершаем подвиг. Так и надо говорить. Мы действительно в некотором смысле делаем то, что до нас здесь никто не делал. Мы пытаемся подойти вплотную к этому форту, тем более, что это вполне соответствует реальной боевой ситуации. Да, мы не знаем, где может быть противник или диверсанты, поэтому лодка и наше средство должно подходить в любых условиях и любыми средствами выполнять задачу. And now imagine this situation. The fort has been captured by pirates, now threatening the sea route here. The task facing special forces is to knock them out of the place. But how? The only mooring is secured by the bad guys. Option one is to approach the site very slowly, making no noise. Вот еле-еле на минимальной скорости мы обходим. Я специально говорю так, достаточно тихо, практически шепотом. Отходим, потому что, видимо, побоялись ила. Ну а шепотом я говорю, чтобы продемонстрировать сам факт того, что винт работает очень тихо. То есть, разговаривая шепотом сейчас, можно слышать все то, что происходит. То есть, если была бы ночь и на фоне прибоя вот этот звук работающего винта, он не сильно-то... Да, работающего двигателя он не слышен. Это свойство водомета? Нет, это свойство стационарного двигателя, то, что у нас двигатель находится в шумоизоляционном моторном отсеке, и у водомета нету движущихся частей. If you want to go more quietly than this, you would have to take oars or put on a scuba suit to jump in the water yourself. However, in our case, we may as well do without diving equipment. Ну что, продолжаем штурмовать предместье Кронштадта, наш чумной форт. Мне выдали костюм. Дальше, что мы делаем? Ну, смотрите, вы можете спрыгнуть сразу с борта, но я предлагаю вам выйти цивилизованным способом через аппарель, как делают это наши десантники. А, тут там, вот в чем коварство. Здесь где-то... Давайте открываем аппарель до конца. Не зачерпнем мы? Нет. Все для вас, дорогие товарищи, хотел сказать, телезрители, нет, товарищи десантники. Максимально комфортный выход. Все-таки давайте глубину промерим. Глубина вот где-то вот такая мне сейчас. Ну что, пробуем? Ну, с Богом. О! То есть в данный момент наш
катер дышел, подошел вот на глубину по пояс. That was a stealth approach option, but we may also disregard concealment measures and take the craft to the main gate and knock on the doors in the best of traditions of special operations forces. 3, 2, 1. Безусловно, то, что мы делаем сегодня, это такая условно показательная операция. В жизни все будет, конечно, не так, как в кино, но мы показали главное. Этот катер The Shell позволяет выходить не только через переднюю аппарель, так как это было раньше, но и сбоку, пришвартовавшись к высокому вертикальному входу форта. Вот после этого начинается штурм форта. Never mind the noise, a flat-out onslaught looks more effective. But the main issue here is that the approaching craft will be noticed, and the enemy will open fire on them. And it would not be out of place to note that it would be quite a challenge to engage a target traveling at such a high speed with a grenade launcher. And small arms fire wouldn't do much harm to the assault craft. Вот эти люки верхние. Да, вон посильнее вниз и еще вниз. И вверх. И мы отсюда выходим. Это все тоже броня? Да, это все броня. Все, что сверху, все броня. Я покажу, как нужно делать это правильно. Это делается вот, регулируем и выходим. Using nothing else but our hands, we turn the seat into a step. The troop compartment of the Deschelle packs 10 such seats. This is a special requirement of Project 02800 to be able to accommodate a section of anti-sabotage detachments. Какое количество, давайте покажем, место выделяется на одного бойца, то есть, в принципе, вот это расстояние какое? Здесь 600 миллиметров, даже чуть больше. То есть могут сидеть достаточно крепкого вида ребята в брониках. Со всем снаряжением. За креслами у нас средства спасения, спасательные жилеты, и есть место под сухпай на одни сутки. But there's one thing. You won't be able to stand up straight, for, as we mentioned earlier, the craft has to be able to fit inside the stern bay of a patrol ship. Теперь давайте покажем, что собой представляет тот отсек, откуда идет управление. Ну, во-первых, две бронированные двери. Обратите внимание, насколько легко они открываются, по сути, сами собой, несмотря на большой вес, несмотря на бронестекло. Дальше. Перед нами два поста управления, правильно да, говорю? Да, все верно. Два поста. Один пост судоводитель, другой помощник судоводитель-радист. Управление ведется точно так же, как на автомобиле. Руль, штурвал, две педали газа. Две ручки газа – это обороты двигателя. И также две ручки управления заслонками водомета. То есть это тот тормоз, благодаря которому мы с вами оттормаживались за два корпуса. Здесь. Здесь место радиста, радиостанция, приемник «Нафтекс», система пожаротушения, внутрисудовая связь. Также кресло, как в автомобиле, регулируются рукоятки. Можно регулировать расстояние и наклон спинки. И оно полностью с амортизацией, опять-таки, для компенсации ударов во время движения волны. Поскольку катер наш непростой, а рассчитан для противодиверсионных служб, то есть это как раз для тех ребят, кто постоянно работает с аквалангом. Именно поэтому здесь предусмотрен вот такой достаточно комфортный спуск в воду. Это водолазный трап с площадкой для подъема тяжелого водолаза. А это что за люки? Это инфекционный лючок для проверки водометов. Если вдруг мы засосем тростник. Давайте проверим водометы. Дикие предметы, мы можем с легкостью их открутить и поднять. Там мы видим сам наш водометный движитель. Там откручивается специально. Сейчас лучше руки туда не опускать, так как двигатель работает. Открывается еще один лючок легким барашком, и мы сам доступ к стоплу водомета имеем. А, можем сразу прочистить, правда? Прочистить вручную и отправиться дальше. The craft is powered by two water jets. Each developing 420 horsepower, which is like two race cars. This is enough to propel the craft to the impressive 50 miles per hour. And that's a lot. But the most impressive thing is that the armored craft can stop equally fast.
Водометные катера отличаются тем, что с максимальной скоростью 40 узлов мы можем остановиться за два корпуса, то есть за 20 метров. Со скоростью 70 км в час. Это быстрее, чем спортивный автомобиль. Indeed, a conventional vehicle needs a longer distance to stop. Check it out yourself. We're taking the craft to her top speed. Looks like she's almost skimming the surface. And here it goes, the emergency stop. Класс. Вот так вот мы можем остановиться. А теперь попробуем-ка сесть туда под волну. From the deck of the craft, it looks like we've come to a screeching halt. It's so mesmerizing, even mind-boggling, that we wanted to do it again. Итак, только сегодня специально для зрителей военной приемки эпизод экстренное торможение на полной скорости. Вот как это выглядит. Frankly, even water got into my mouth, and our craft almost dived bow first into the water. It triggers a wave that engulfs you up to your head. And you should know that even the heavy rafter can do the same. And we checked it ourselves as well. Both designs owe it to their water jets. It's these engines that endow both the heavy Raptor and the tiny assault craft with outstanding maneuverability. Both can turn right on the spot. But there's even more to this. The water jet has even more tricks up its sleeve. Ну что, в эфире военная приемка. Мы по-прежнему работаем в Кронштадте. И сейчас мы находимся в историческом месте. Это Петровский канал. Над нами мост. Клепанный старый древний мост. Мы специально собрались в это вроде бы неудобное место для того, чтобы продемонстрировать еще одно неожиданное свойство катера. Вот то, чего не может сделать ни одна моторная лодка. Все понимают, что корабли могут ходить вперед, могут ходить назад, но сейчас под мостом мы идем, как это говорят? Мы идем лагом. Мы идем лагом. Справа налево. Налево. Обратите внимание, как все это происходит быстро. Пока мы снимаем этот эпизод, уже практически подобрались к противоположной стенке канала. И сейчас катер ударится. И в этом тоже есть одно интересное свойство. Это привальный брус, пеннозаполненный с полиуретановым покрытием, который не боится ни гранитных стенок, ни острых колющих предметов. То есть мы сразу позаботились об эксплуатационных характеристиках этого катера, чтобы на флоте не меняли баллоны. Ships often feature tires or airbags hanging off their sides to protect the sides of their hull during mooring operations. Light boats usually have inflatable fenders. Here, this job is done by a foam polymer fender. Довольно-таки прочный материал, не боится какого-то воздействия, механической нагрузки. Давайте вот мы специально на этот случай подготовили здесь кувалду для того, чтобы показать. Ударю, ничего с ним не будет? Абсолютно ничего не будет. Сюда куда-то буду бить. И, ну, наверное, еще стоит добавить, что в отличие от тех привальных брусьев, которые используются обычно, он еще держит уколы. Ну, это полнотелый материал, он не боится проколов. Даже если вы его попробуете заполнить водой, это будет бесполезно. My efforts to hammer the piece go unnoticed on it. Moreover, it has to go through tougher tests on a special rig. Here, they applied several tons against the surface, and this only made the polymer compress a bit. But it recovers its shape easily, and in no time. The military representative continues, saying that people in the Navy have been interested in this feature produced in Russia for a while already. For inflatable fenders of light boats are prone to getting damaged by sharp objects. But that's not an issue with this fender block. However, not only is the fender high-tech, but the whole craft. Корпус выполнен полностью сварной из
алюминиево-магниевого сплава, что обеспечило нам достаточно низкий вес конструкции. А броня за счет чего? Бронирование тоже, значит, выполнено по требованию заказчика изначально. В процессе выбора были проработаны различные варианты использования различных материалов. Кевларовая, там, тканевая. Вы их отстреливали, насколько я знаю. Все, значит, работы эти проведены, и в результате, значит, мы добились выполнения требований, поставленных заказчиком. The heavier the boat, the less payload she'll be able to carry. Thus, when it came to picking the armor protection, engineers zeroed in on finding a balance. That's to make sure she was able to carry a substantial load, while remaining transportable herself. Сейчас на наших глазах идет погрузка лодки. Что это за прицеп? Ну, этот прицеп поставляется в комплекте с лодкой для перемещения ее с одного места на другое. It takes just 15 minutes to lift the craft from water and load her onto the trailer. After that, you can take her anywhere by road or air. This craft, loaded onto her trailer, will easily fit into the cargo bay of a military transport. А еще у нас есть какие-то бронированные лодки в армии, которые можно вот так же запросто погрузить в самолет? Ну, я не знаю о наличии лодок такого класса, которые можно было бы перемещать, значит, так же быстро, довольно-таки просто, которые не выходят за габариты обычных автомобильных прицепов и так вот быстро, легко перегружаются. И вот теперь внимание, на том заводе, где у нас строится наш главный герой, как он еще раз? Десантная штурмовая лодка. Да, параллельно идут испытания еще одной интересной морской машины. Что мы сейчас будем с ней делать? Дежурная шлюпка проекта 03090, проверка на самовосстановление и состояние оверкиль. То есть, неваляшка, давайте сейчас просим водителя крана продемонстрировать этот смертельно опасный номер и наш катер-неваляшка с камерами нашими на борту переворачивается и встает на ровный киль. Для чего этот катер будет использоваться? Это спасательное средство по части 2 морского регистра. Дежурная шлюпка – это спасение людей. Давай сейчас прям сходу зайдем, посмотрим. Могу дверь открыть? Да, конечно. Так. Против часовой стрелки. Это знаете, как в древние времена, когда человек построил мост, давай сначала инженер пройдись по этому мосту, вы там сможете вот во время этого? Конечно. Добро пожаловать на борт. Так. Нас подтягивают. Итак, готовится смертельный трюк. Переворот в лодке неваляшки, вид изнутри. Well, of course, it's not a death-defying trick. But anyway, if anything went wrong and the boat could not recover, it would be quite a challenge to get out of the cabin on our own. And if the glass breaks from the water pressure, we will drown. Ну что, переходим к нашему экстремальному перевороту. Это, конечно, не подводная лодка, но погружение, подготовить ее стоит. Задраили люки. Обращаю внимание, как пристегнут в этот момент Кирилл. Что это такое? Это четырехточечный ремень, который будет удерживать меня в положении вверх тормашки. За окна вы спокойны. За окном и спокойно. Не выдавит. Ну ладно. Я занимаю место за штурвалом. Если бы сейчас работал двигатель, как это было бы в реальной штормовой ситуации, что произошло бы? Эти двигатели оснащены системой автоотключения при перевороте более чем на 70 градусов. То есть в момент переворота 180 градусов двигатель остановится. Когда катер восстановит свое нормальное положение, в течение 2-3 минут можно запустить двигатели снова. То есть сохраняет полную работоспособность. Если без этой системы, мы бы сломали двигатели и нас бы пришлось спасать сами.
Вы сами без нас такой эксперимент проводили? Мы проводили его с 14 полноразмерными макетами по 80 килограмм каждый. Мы, кстати, первые в России, кто испытывает так катера. Во всем мире есть только ирландский производитель, который тестирует все свои катера именно в перевороте. Мы сейчас испытываем все чувства, которые люди могут быть под водой. Мама родная! Мы уверены, как вы видите, полностью герметичный кузов. Вода к нам не поступает. Да, спасибо, что даете поддержку. Ногами чуть-чуть, Маш, отпускай, говори, что можно. Мы готовы. Мы готовы. Перегрузка 2G. Ух, елки-палки, вода! Мама родная! Слушайте, я даже не думал, что это, оказывается, будет вот так. Оп! Опа! Ну, со вторым рождением нас. Давайте. Первый в России. Но тут надо отдать должное, конечно, тем, кто создал этот катер. За счет чего этот эффект неваляшки у нас сейчас? За счет смещенного центра тяжести и большого объема кабины. То есть, благодаря этому объему катер самовосстанавливается. Actually, this is the first Russian design that can recover from any position on her own. Подаем сигнал на переворот товарищу крановщику. Он нам отвечает взаимностью. Давайте продемонстрируем интересный момент, что в этот момент работает электричество. Мы даже можем включать, выключать. Вот, какая глубина здесь? Здесь всего лишь 3 метра. О! Опа! Только, по-моему, повеселее. Да. Но тем не менее, вот прошу камеру у оператора, чтобы продемонстрировать, что все живы-здоровы, ни у кого никаких синяков нет. И оператору не понадобился сухой костюм. Как вы думаете, когда эти вещи появятся на флоте? Первые 2 шлюпки уже заказаны и ставятся на новое кабельное судно, а также 4 шлюпки будут ставиться на новейшие патрульные. Мы надеемся, что флот проведет все необходимые испытания и будет ставить повсеместно эти катера различных исполнений. Another fact in favor of calling her and the landing and assault craft kindred souls is that both of them are deployed aboard some very advanced ships. Here is, for example, the ice-capable patrol ship, or, if we drop formalities, the icebreaker Ivan Papanin, which will carry both the roly-poly boat and the armored craft. Вот сейчас вы создали свой катер, что дальше? Сейчас по заданию специальных служб мы работаем над телеуправляемым катером. То есть катер полностью будет беспилотный, оснащен модулем управления огня. И без человека им можно будет управлять с базы, вести огонь. We've deliberately arranged it so that we're taking this interview in the thick of combat training. You're now witnessing a standard combat proven solid option of attacking an objective. And now, imagine that when she becomes autonomous, the craft will become a full-fledged member of the assault team. While the special operators fight on the ground, she will be able to cover them from the water, and nobody will man her during that time. В составе таких групп появятся люди, которые должны будут владеть телеуправляемыми. Все правильно. Будет человек на базе, это как ваш коптер. То есть он будет сидеть и управлять дистанционно, полностью безопасно. Ну вот мы видим, что штурм заканчивается, и в этой ситуации катер был бы как робот самостоятельным участником штурма. Все верно, да. Он бы пошел на следующую точку и забрал бы... И мог бы еще постреливать снаружи. Абсолютно верно.
If what you just heard looks like a far-fetched project, beware of jumping to conclusions, for efforts are already apace today to solve the issue of remotely controlled craft. So far, designers and engineers have already figured out a solution on a computer model. Наше предложение на следующие десантно-штурмовые лодки устанавливать электронное управление. То есть, чтобы ходить лагом, то, что мы продемонстрировали в нашем канале, можно поставить всего лишь одну ручку, и катер начинает сразу двигаться и подчиняется нам. То есть не нужно искать эта хитрая комбинация рычагов. Мы в легкую любой матрос в течение одного дня научится ходить на нем полностью лагом. Я вам предлагаю попробовать. Вот если я хочу сейчас пойти вперед, я просто ручку... Да, вы просто идете вперед и снимаете с режима докинга, и у вас полный ход на этом катере. Controlling her is like playing a computer game, albeit with the complexity level set to the highest. You're not permitted to make mistakes, though, and have to control multiple indicators, namely the speed, sonar, and the position. Насколько эта модель соответствует нашей ДШЛ-ке? Модель как раз 10-тонного катера, и вся инерция катера аналогична нашему. И точно так же с водометом? Также здесь два водомета, за счет чего вы как раз можете маневрировать. This one goes out to the experts among our audience. How much time do you think is needed to turn this armored craft into an unmanned platform? The correct answer is 3 days. 3 дня при наличии данного управления. This is not a far-fetched perspective, for the future is already here on the premise of this operation. It's a matter of replacing the helm with a joystick, and that'll be it. A mere 3 days turns this craft into a remotely operated platform. I cannot think of anything else to add. But this thought, beware, pirates, of this visitor. To make your fear grow into a panic, Combat Approved will focus on the mother ship for this craft in the near future. She's the first ship in our Navy designed and manufactured from the keel to fight pirates. And don't let her lines be lost on you. Her stealth technologies have not evolved to this level in any other design so far. Sailors will understand me. The ship even lacks guardrails. Believe me, we're not making it up when we called this episode a real exclusive. About to be released in Combat Approved.